Здравствуйте, дорогие телезрители, и с вами в студии Люси Лейс. Сегодняшняя тема обсуждения: боевики опубликовали вдязнищение российского геликоптера. Российский военный вертолет нарушил воздушное пространство Грузии. Об этом сообщили в оборонном ведомстве страны. Википедия. Минобороны Грузии сообщила о возбуждении воздушного пространства страны российским военным вертолетом. Минобороны Грузии сообщила о возбуждении воздушного пространства страны российским военным вертолетом. Вертолет находился над Грузией в течение нескольких минут, сообщил Интерфакс Россия. В Тбилиси заявляют, что российский вертолет пересек оккупационную линию и через несколько минут вернулся обратно. При этом силовики не уточняют, где именно произошел инцидент. О нем уже проинформировали грузинскую комиссию по предотвращению инцидентов и реагирования на них. Напомним. Благодарим за просмотр видео, рекомендую подписаться на канал и оставаться всегда в центре событий. Здравствуйте, дорогие телезрители, и с вами в студии Люси Лейс. Сегодняшняя тема обсуждения: боевики опубликовали, что российский вертолет пересек оккупационную линию и через несколько минут вернулся обратно. При этом силовики не уточняют, где именно страны российским военным вертолетом. Вертолет находился над Грузией в течение нескольких минут, сообщил Интерфакс Россия. В Тбилиси заявляют, вдязнищение российского геликоптера. Российский военный вертолет нарушил воздушное пространство Грузии. Об этом сообщили в оборонном ведомстве страны. Википедия. Минобороны Грузии сообщила о возбуждении воздушного пространства страны российским военным вертолетом. Минобороны Грузии сообщила о возбуждении воздушного пространства